Бабушкин двигатель, значит, собран. 4ЕЕ двигатель, который был у нас на предыдущем ролике показан. Вот, работает он хорошо, тихо, дыма не наблюдается, хотя первое время, где-то в районе 15 тысяч, в принципе, жрать масло он должен. Пока кольца лягут, пока там, значит, все это дело откатается, вот, все равно будет некоторый расход масла, а потом должен, в принципе, устаканиться на нулевой уровень, то есть расход должен потом остановиться. Вот, работает он хорошо, слышно, значит, повизгивание колец по гильзе. Это звук хороший, это звук нормальный. Для ремонтов, которые вернее, для двигателей, которые после ремонта, значит, они, как правило, вот такой звук и издают. Ну, сегодня, значит, двигатель у нас еще поработает. Вот, мы за ним понаблюдаем. Ну, а завтра уже отдадим, значит, хозяйке, и добрый путь на долгие года, пусть ездит и радуется.